Хочу заработать нижнюю плафаропластику. Эта проблема есть у моих родителей. Я понимаю, что дальше будет хуже. Сейчас пока этот возраст будет регенерация лучше, и хочу сделать ее, чтобы дальше не было хуже. Я хочу нормально уже жить с нормальными глазами. Операция была примерно два часа назад сама операция протекла очень быстро а наркоз был очень мягкий ну то есть даже не замечаешь как не выходишь просто просыпаешься как после обычного сна абсолютно никакой боли не ощущается реабилитация как проходила у вас супер вообще вот от первого дня в клинике, получается, я очень быстро там проснулась от наркоза, и поняла, что у меня ничего не болит. Это самая-самая, наверное, беспроблемная операция, которую можно себе там позволить, и, в принципе, из всех пластических операций. Она очень быстро заживает, она очень, она менее травматична, чем все остальные, и, соответственно, я готовилась к каким-то синякам на пол лица, к отекам, со всеми делами, но на следующий день, как бы, я не обнаружила ничего у себя. Я могу сказать, что все прошло идеально,